Так, есть. Дорогие братья и сестры, я рад быть с вами. И мы с вами будем дальше разбирать тему, которая была у нас в прошлый раз. Единственное, что я хотел бы добавить, что сказал Леша, это то, что не сам я это избрал, просто если Бог возлагает, надо делать. Потому что когда человек сам себе избирает, бывает оно непостоянное, и бывает он не приносит доброго плода. Но если Бог благословляет человека на труд, и он соглашается, то это может принести много доброго плода. Итак, у нас 15 минут для того, чтобы раскрыть какую-то тему. Я не знаю, тема видно? Нет еще. Извините. Нам надо раскрыть какую-то тему. Значит, мы вспомним тот вопрос, который мы разбирали в прошлый раз, это было примерно 2 месяца назад. Вопрос был такого характера. Почему Христос, когда ходил по этой земле, не называл себя Богом? Есть видео такое, где человек один утверждает, что если бы он в Библии прочитал, что Христос называл себя Богом, он бы уверовал. На самом деле, сейчас мы будем продолжать эту тему дальше. Но если у вас так получится в жизни, что вам зададут такой вопрос, почему Христос, когда ходил, не называл себя Богом, есть такая домашняя заготовка. Есть люди, которые задают вопросы просто, чтобы задать вопросы. И можно на них отвечать, можно отвечать с юмором, можно не отвечать, потому что человек это совопросник, который просто состязается. Но если вы действительно понимаете, что человек задает вопрос, и он этим интересуется, вы можете ему на вопрос о том, почему Христос не называл себя Богом, рассказать такую историю, чтобы он в это дело проникся и понял. Значит, наш Бог, вы уже слышали, это Бог, который поступает конструктивно. То есть посмотрите, как этот мир устроен, все очень органично. И так же самое Бог, когда решал вопрос спасения, Он тоже использовал принцип конструктивности. То есть Он не делал лишних движений. Каждое его движение, когда мы читаем Евангелие, каждое его слово, каждое его движение, оно было направлено на то, чтобы люди его поняли и отказались, если не хотят, и если хотят, приняли. И в этом случае давайте представим такую ситуацию, я человеку объяснял. Говорю, давай представим такую ситуацию, что водитель такси из соседнего подъезда скажет тебе, что он Бог, сотворивший весь этот мир. Что ты про него подумаешь? Он говорит, подумаешь, он сумасшедший, или шутит. Я говорю, вот это ключевой момент, что если бы Христос хотел конструктивно решать вопросы со спасением, он должен был бы иметь идеальную репутацию. Репутацию, которая бы не была где-то подпорченными лишними словами, лишними движениями. Поэтому он так все делал, чтобы репутация шла впереди него и приносила добрые плоды. Он не мог людям сказать, что он Бог, который сотворил весь мир, потому что это сразу бы перечеркнуло все его служение, и оно было бы безрезультатным. Еще раз, остановитесь и подумайте момент. Если бы к вам пришел человек, с которым вы вместе играли во дворе, с которым вы ходили в школу, в какой-то момент пришел и сказал только «Пс, я Бог, сотворивший весь мир». Что бы вы сказали? Поэтому Христос не мог людям, которые его окружали, сказать эти слова. Но когда был момент спора с фарисеями, он им ответил не так, как они хотели, и было видно по их реакции, что они его поняли правильно. Сегодня вопрос, который мы будем с вами разбирать, это вопрос, связанный с продолжением этой темы. Люди иногда путают левое с правым и предлагают такую серию вопросов. Я сейчас его прочитаю, этот вопрос. Это вы можете его так смотреть на экране. Значит, вопрос такой строится в таком понятии. Троица предполагает равенство 3 ее составляющих: Отца, Сына, Духа Святого. Понятно, да? Мы так верим. Но из Библии мы знаем, такой вопрос задает человек, что Отец послал Сына на землю с особым заданием. Есть цитаты. «Наделил Сына способностью вернуть людям жизнь, воскресив их из мертвых». Есть об этом место. «Открыл Сыну особые знания, слышит молитвы Сына, дал Сыну верных учеников, которые последовали за Ним». То есть, если посмотреть на этот момент, то мы видим, что Сын подчиняется Отцу. Как же мы можем утверждать, что Троица
имеет равенство, если сын подчиняется отцу? Вот на этот вопрос мы будем с вами отвечать. Значит, смотрите, что хотелось бы сказать. Это то, что вот этот сборник замечаний, он вообще как бы заменяется иногда классическим стихом, который вот читают в этом стиле. Это, если мы с вами откроем, это я попросил, чтобы его сделали центральным на эту проповедь. Значит, Иоанна 14 глава говорит там такие слова, 28 стих. «Вы слышали, что я сказал вам? Иду я от вас и приду к вам. Если бы вы любили меня, то вы порадовались бы, что я сказал, иду к Отцу, ибо Отец мой более меня». И тут вот люди, которые сомневаются в том, что Христос Бог, с радостью это место цитируют и говорят, видишь, Сын говорит, что Он меньше Отца. Вот это мы должны разобрать. Значит, в чем подвох? В этом вопросе соединяются две несоединяемых вещи. За счет этого делается манипуляция. Братья не знаю как, сестры знают. Если в стиральную машину под стирку 90 градусов кинуть белые цветные вещи, что получится? Интересный эффект получится. Главное, чтобы не муж кинул туда это белье. Суть заключается в том, что здесь соединяется Троица, которая относится к вечности. И Иисус Христос, который делал свое дело на земле в определенный период времени. Когда соединяются вот эти две непропорциональных вещи, создается иллюзия, что в Троице что-то не так, в учении о Троице что-то не так. Но это потому, что это манипуляция, это искусственная, приведенная позиция такая. Наша задача разобраться, что произошло. А задача заключается вот в чем. Есть такое учение, может, вы слышали о нем, может, нет, называется учение о субординации. Значит, на чем у нас построено? О том, что вариант со спасением, это очень был такой непростой момент. И для того, чтобы его ввести, надо было, там вот написано 1 Петра 1 главе, надо было ввести в действие на землю агнца для жертвы. И это было придумано до создания мира. Кто должен был быть агнцем в этом случае? Вот так получилось, что написано, что Иисус Христос сам себя смирил, став рабом. Почему Он не назывался Богом? Потому что в позиции, когда Он пришел в этот мир, Он сам себя смирил, став слугою. Есть псалом такой, может, вы слышали о нем или нет, там, где пророчески проговаривается эта мысль, повторяется в Иоанна в 5 главе, где говорит, жертвы и всесожжения ты не восхотел, но приготовил меня, чтобы я пришел и открыл тайны Божьи. Так вот, здесь вот мы видим момент, что Сын добровольно подчинился. Иногда люди говорят так, как может добровольно подчиниться? Для этого есть пример разумной жены, которая добровольно подчиняется власти своего мужа в семье. То есть добровольно подчиняется. Почему? Ради дальнейшей цели, ради дальнейшего доброго плода. Вот ради этого она добровольно себя подчиняет. Вот так и здесь, для того, чтобы привести людей к спасению, для того, чтобы вывести из мрака греха и зла, надо было, чтобы совершился определенный акт. И Исаия нам в 53 главе говорит о том, что он, когда будет смотреть на результаты своего труда, он будет радоваться. На лицу Христос, Сын, который пострадает. То есть вот в этом случае как бы получается у нас такая интересная картина, что из Троицы выделяется Сын, который смиряет себя во времени, став слугою рабом, выполняет Божье дело, а потом воссоединяется с Отцом. Так вот, момент, когда он смиряется, когда он проводит свою жизнь на земле, этот момент проводится в понятии субординация. Субординация – это четкое подчинение. В чем оно заключается? Когда есть какое-то мероприятие, когда есть ставится какая-то задача, в ней задействовано много лиц, то у каждого из них должны быть что? По-украински посадова инструкция. Они должны быть четко зафиксированы в определенных должностях, иметь определенные права и обязанности в той позиции, в которой находятся, для того, чтобы вот этот
проект, вот это вот мероприятие, которое должно быть проведено, было сделано максимальным положительным эффектом. Вот это называется субординация. Там есть главный, который отвечает за все, есть человек, или вот в данном случае сын, который это проводит, сделает так, чтобы оно произошло, и потом должен быть момент фиксации, когда результат должен быть зафиксирован на максимально возможном уровне. Так вот, вначале Отец сотворения создает, как ведущий, вот это положение о спасении, Сын его внедряет в жизнь людей и приводит к спасению. И когда он уходит, приходит Дух Святой, который четко фиксирует полученный результат. Для того, чтобы в конце вот это вот служение, это спасение принесло максимально много плода. Вот это о субординации. Вот в этом вопросе, который создают люди, которые не верят в Божественность Иисуса Христа, смешано вечное и временное. Оно важное, но на самом деле оно находится в разных позициях. Давайте сейчас посмотрим Коринфянам, где говорится слова о власти. И попробуем это дело тоже осмыслить. 1 Коринфянам, 15 глава, написано такие слова с 22 стиха. «Как в Адаме все умирают, так во Христе все оживут. Каждый в своем порядке». То есть первенец Христос, кто воскрес, потом Христовы в пришествии Его, то есть когда Он придет за церковью, а затем конец. Когда конец? Откровение 20 глава, когда будет суд Белого престола. А затем конец, когда Он предаст царство Богу и Отцу, это тысячелетнее царство, когда упразднит всякое начальство, всякую власть и силу, потому что ему надлежит царствовать, доколе не изложит всех врагов своих под ноги свои. Последний враг истребится – это смерть. Мы читаем это Откровение, 20 глава. Потому что все покорил под ноги его, когда же сказано, что ему все покорено, то ясно, что кроме того, который покорил ему все. То есть мы должны понимать, что в самой Троице нету субординации. Но когда нужно сделать Божий план, когда нужно его конкретно провести в действие последовательно во времени, выполняя определенные моменты, как вот чекпоинты, остановки, когда фиксируется этот результат, то в конце концов должен получиться какой-то совершенный какой-то вот момент. Этот совершенный момент спасения верующих людей. И вот он здесь говорит, что когда же все покорит ему, тогда и сам Сын покорится покорившего ему все, да будет Бог все во всем. То есть, если мы говорим о том, что когда все покорит ему, тогда и сам Сын покорится покорившему ему, то вот здесь говорится очень интересный момент. Когда в Троице нету субординации, но в момент, когда старое время, старая земля меняется на новую землю, написано, Сын в этот момент покорится Отцу, уже в Троице, в вечности. Почему это происходит? Потому что момент субординации, который вот я описывал в начале, когда он произошел на земле, когда Христос сошел, воплотился и спас нас, вот этот момент субординации, он характеризуется тем, что Христос не просто жил, не просто говорил и верил и спас нас. Он дал совершенный пример нам. Мы должны быть Его последователями, идти по Его следам. Мы должны поступать так, как Он поступал. Мы должны иметь в итоге Его образ духовный, как вот Он это все воплощал в жизни, и мы к этому призваны. Так вот, Он является совершенным для нас образом. Почему в момент, когда новая земля сменилась, старая земля сменилась новой землей, написано, что Он покорился Отцу уже в вечности? Потому что в этот момент рядом с Ним стояли миллионы людей воскресших. И Он, как первосвященник этих людей, должен был дать пример. И когда начинается новая земля и новое небо, Он покорился Отцу, чтобы дать пример всем, кто стоит за Ним, сделать то же самое. И вот в этот момент наступает гармония. Бог становится все во всем. А теперь давайте посмотрим интересный момент. Иногда люди, когда говорят, что Бог становится все во всем, предполагают растворение Христа. Некоторые люди говорят, что есть какое-то исчезновение и так далее. Слово Божье нас так не учит.
а научит нас тому, что когда будет новая земля и новое небо, Агнец будет рядом с Богом. Вот смотрите, Откровение, 20 глава. Извините, 22 глава книги Откровения, 1 стих. «И показал мне чистую реку воды жизни, светлую, как кристалл, исходящую от престола Бога и Агнца». Не написано Отца и Сына, потому что это модель субординации для спасения людей, а говорится Бога и Агнца. То есть, когда говорится момент, что он покорился тому, кто покорил ему все, то вот в этот момент, когда говорится, появляется Бог все во всем, вот этот исполняется, что на престоле Бог и Агнец. Ну, собственно говоря, на этом вопрос субординации заканчивается. Почему сын постоянно в Евангелии говорит, что он больше? Отец больше, чем он. Почему он постоянно ссылается на Бога? Почему он ходит молиться в пустыню? Почему он говорит о Боге с людьми? Потому что этим он показывает совершенный пример нам. Если он это делал, то нам тем более это надо делать. Как делать? Так, как он делал. Но когда придет время, что-то может поменяться. Но милость Божия для нас не закончится никогда. Поэтому помните о том, что момент, когда он смирился перед Отцом, это пример совершенный для нас, который мы должны воплощать. И не слушайте людей, которые используют вот эти манипулятивные штуки для того, чтобы, соединяя вечное с временным, создавать у вас в голове разрыв парадигмы, такое модное слово, разрыв в вашем мышлении, чтобы нарушить вашу веру. Помните о том, что Слово Господне говорит о том, что в конце времен будет Бог все во всем. И Он, Бог и Агнец будет на троне, а мы будем в Его городе. Аминь.